какой мы дали кросс. Как мы бежали. Сейчас 11 часов ночи, мы сидели на балконе. И началась сирена. Не бойся. Как хорошо, что мы спать с собой не легли, а? Угу. Это ужас просто. Как хорошо, что мы спать не легли. 11 часов ночи, какие бомбы. Почему она сейчас? Почему именно сейчас? Интересный вопрос. Это место будильника они перепутали. Хотели утром, а сейчас.